Здравствуйте, меня зовут Елена Баженова, и я рада вас приветствовать у себя в гостях. Многие мои подписчики знают, что я люблю закрывать несложную, главное вкусную консервацию. Особенно это актуально, когда дома стоит два ведра помидоров, один мешок перца и мешок баклажанов. Хочется что-то поэтому приготовить несложное. Сегодня я для вас подготовила рецепт, который называется огурцы в томатном соке. Для рецепта берем огурчики небольшие, в принципе, можно и большие огурцы, тогда они будут резаться мелко. Дальше помидоры, соль, чеснок и перец. Все, это все, что нам нужно. А также мы предварительно пастеризуем баночку и крышку. Пропорция будет на 2-литровую банку. Берем баночку, крышку аккуратно откладываем в сторону. На дно банки выкладываем перец горошком. Нарезаем зубчик чеснока, у меня такой чеснок крупный. Можно 1 или тогда 2 зубчика чеснока использовать, если маленькие. Так, теперь огурчики. Я на низ буду использовать большие огурцы, а потом так уменьшать. Вот это, наверное, слишком крупный. Срезаем с 2 сторон огурчик и выкладываем на дно банки. А вот такие вот маленькие огурчики можно не обрезать с 2 сторон, а просто выкладываем их целиком. Они маленькие и хорошо пропитаются. Забыла уточнить один вопрос. Огурцы перед тем, как их в баночку закрывать, обязательно надо выдержать в холодной воде 3 часа и потом хорошо их промыть, чтобы не было следов грязи. Так, все огурчики у нас поместились. Теперь воду я уже закипятила. Надо горячую воду. И заливаем банку водой с огурцами. Хотя вообще я люблю стерилизовать уже в кастрюле огурцы, помидоры. Но здесь рецепт немножко другой. Поэтому заливаем водой. 2-3 раза будем делать процедуру эту. Заливаем под самое горлышко. Накрываем крышкой и оставляем первый раз минут на 15. Пока стерилизуются огурчики, надо заготовить томатный сок. Делаем это любым удобным для вас способом. Я буду делать томатный сок при помощи соковыжималки. Через 15 минут можно сливать воду. Переливаем обратно в миску. И подогреваем ее. Когда вода закипела, снова заливаем огурцы. И уже оставляем приблизительно на полчаса. Баночка должна быть теплая, чтобы мы могли спокойно вот так вот руками держать. Так, крышкой накрываем. Снова сливаем воду. Может хватить и 2 заливки водой, но я порекомендовала все-таки сделать 3. Поэтому я снова включаю нагрев и довожу до кипения. Потом заливаю баночку. И также где-то полчаса, может быть, даже минут 45, чтобы она постояла. 3-й раз заливаем огурцы. Пока огурчики будут стоять, мы варим томатный сок. Варим его обычно, то есть ничего здесь сложного нет. Доводим до кипения, снимаем пену и провариваем где-то еще минут 10. Сливаем воду и занимаемся соком. Теперь мне надо в кипящий сок добавить 2 столовые ложки соли, но без горки. У меня пропорция тут получается на 2-литровую баночку, где-то литр сока уходит. То есть 2. Перемешиваем, чтобы растворилась соль. И даем прокипеть еще минут, наверное, минуты 2-3. Теперь готовым соком мы будем заливать огурцы. Уксус сюда мы не добавляем.
Немножко я не рассчитала, больше налила. Так, теперь крышкой и закатываем. Готовую баночку переворачиваем. Ставим в теплое место, хорошо укутываем теплым одеялом или полотенцем и оставляем так до полного остывания. Когда баночка остыла, мы ее снова переворачиваем и храним при комнатной температуре, можно даже в кладовке. Если вам понравился мой рецепт, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные видео на моем канале. Готовьте с удовольствием и удачных вам заготовок!